Дорогие наши телезрители, телеканал Евразия, передача «Встреча у камина» снова с вами. И, конечно же, раз это встреча, то у нас обязательно какой-то замечательный гость. Я держу в руках вот такой замечательный диплом. Он называется «Уральские самоцветы». Первый всероссийский конкурс исполнителей на народных инструментов, учащихся «Уральские самоцветы». Нижняя тура, вторая премия. И вот эту премию в Нижней туре получил наш с вами арчанин, земляк, студент второго курса Орского колледжа искусств Даниил Чариков. Ты аккордеонист по профессии будешь или это будет твое хобби? По профессии. Это будет твоя профессия, да? Будет твоя профессия. Сколько еще учиться, чтобы стать профессионалом? Ну, еще 3 года колледжа закончить и 5 лет консерватории. 3 года колледжа и 5 лет консерватории дадут тебе право работать профессионалом, да? Уже будешь профессионалом. А вот если ты играешь на аккордеоне, то гармонь в твоих руках тоже работает или нет? Там принцип устройства у инструментов разный, потому что на аккордеоне клавиатура одного типа, а на гармошке там кнопки. Но на гармошке я тоже научился. Научился играть на гармошке? Я не зря спрашиваю. Твоя бабушка, она активная гармонистка на «Играй гармонии». Замечательная бабушка, которая нам открыла, рассказала о тебе. Ну, а я просто поражаюсь, вот где ты только уже не побывал. И я смотрю, ты награжден был в номинации, стал победителем «Золотая молодежь Оренбуржья». Да. То есть ты представитель золотой молодежи нашего края. Края солнечного, а поэтому люди здесь солнечные. Но ты, как мне сказала бабушка, больше любишь классическую музыку, да? Ну да. Ну давай что-то классическое и начнем. Что ты сейчас? Отрывок из сонаты памяти одного известного композитора Владислава Золотарева. В 20 веке он внес огромный вклад в репертуар баянно-аккордеонного искусства. И его ученик, единственный, Александр Нагаев, написал сонату. Умничка, молодец, спасибо. Я смотрю, в твоих дипломах у тебя стоит преподаватель Тамара Викторовна Балакина. Мне кажется, Тамара Викторовна – это тоже представитель выдающихся наших горожан, потому что она подготовила и своих детей. Замечательную дочь Светлану, флейтистку, и замечательного сына Игоря Балакина, да, аккордеониста. Я смотрю, у тебя здесь международный конкурс «Виват Баян». То это ты тоже можешь участвовать там? То есть это не только на аккордеоне? Нет, это название конкурса просто «Виват Баян», а номинации там «Баян» и «Аккордеон». А кто приохотил тебя к аккордеону? Как ты к нему подошел
и не отошел от него. Как это произошло? Желание с детства. Я родился, у меня в крови уже была музыка, но сначала хотел идти на гармошку. А когда пришли в музыкальную школу, набор закончился, но меня прослушали и в класс к Тамаре Викторовне отправили. Да? Да. Это тебе от бабушки достался, настоящий гармонист. Ну, возможно, а как да. пляшет, как пляшет. Ой, я плыла с ней с Лидией Григорьевной на теплоходе и поразилась ее способностям. Вот откуда, оказывается, истоки, корни-то. В бабушке надо искать. Поэтому это у вас где-то какой-то ген, мне кажется, да? Возможно. Какой-то ген передается тебе, он передался. Вот. Но бабушка меня предупредила: Татьяна Александровна, музыка должна быть классической. Ну, классической, да, но хорошо, если она еще и знакома нашему зрителю. Есть у тебя такое произведение? Какой ты второй подготовил? Не столько знакомо, но произведение современного композитора Вячеслава Семенова. Отрывок тоже, потому что если играть полностью, времени не хватит. Значит, это будет «Сказ о опера. Тихом Доне», и он состоит в основном из народных наигрышей, которые каждый впитал в себя уже с детства. Браво, брависсимо, умничка. Кто-то в семье еще играет или Нет. пляшет? Ну, бабушка поет. Бабушка поет, пляшет. Бабушка поет. Ну, а какой диплом у тебя самый дорогой есть, вот, который для тебя очень и очень значим? Вот диплом Гран-при – это высшая степень оценки в зональном конкурсе. Исполнителей на русских написано инструментах. Да. Но ты был с аккордеоном, да? Да, там несколько доминаций: аккордеон, баян, домра, балалайка. Угу. Ну, я смотрю, и в рождественских встречах ты выступаешь, и, наверное, на других концертах, в региональных конкурсах. Ну, все заполнено твоими дипломами. Ты все время на гастролях, что ли? В последнее время нет. В последнее время нет. А как лето проводишь? Лето для меня уже стало сплошным бездействием. Хочется в колледж. А хочется в колледж, хочется взять в руки Инструмент, да. Да, инструмент, и это самое. Ну, я думаю, ты нас еще порадуешь. Порадуешь еще одним произведением. Тоже русское народное. Ну, вот видишь. А говорили, Обработка песни «При тумане и при долине».
Вот все, что я могу сказать. А телезрители меня, конечно, поддержат, правда же? Вот. Даже операторы у нас улыбались, потому что, наверное, им понравилось то, что ты делаешь. Спасибо твоим папе с мамой. Как их зовут? Оксана Владимировна и Виталий Евгеньевич. Виталий Евгеньевич и Оксана Владимировна. Спасибо вам, что вы вкладываете в своего сына вот то, что можете, чтобы получился такой замечательный профессионал, потому что это пригодится, где бы ты ни работал, кем бы ты ни стал. Тем не менее, у тебя всегда есть рядом с тобой инструмент, и ты будешь везде первый парень на деревне. Правильно? Так у нас говорят. Ну, а что ты хочешь пожелать нашим горожанам, и маленьким, и большим, и средним, и бабушкам, и дедушкам, те, кто смотрит наш телеканал? Что ты им можешь предложить? Учиться всем на аккордеоне или на гармошке? Нет, слушать то, что говорит им сердце, и заниматься тем, что нравится. Заниматься тем, что нравится, и слушать свое Сердце. И слушать свое сердце. Вот такое пожелание оставил нам Даниил Чариков. На этом мы с вами прощаемся, дорогие наши телезрители. А тебя ждем. Успехов тебе, здоровья и благополучия твоей семье и замечательной бабушке Лидии Григорьевне Чариковой. До свидания.